В PC-марке телефон показал 15 с лишним часов автономности и еще осталось 24% заряда. Настройка силы нажатия на сканер отпечатков на борту. Приличная камера, которая может снимать в 4К 30 FPS. IPS-экран без нашего любимого шима в 120 Гц. Мини-джек, лютая автономность и стабильность. Утопленные нижние и верхние грани, что крайне удобно. Этот телефон мало кому попадет в руки. Но те, кто будет им пользоваться, однозначно будут рады. Хотя бывает, конечно, всякое. Ведь в нем тоже не одни плюсы, но и есть довольно существенные недостатки. Tube 873, всем виват, вы на канале Пользы.нет, меня зовут Саня, на канале только быстрые обзоры, которые всегда подкреплены тестами. Большинство из них я провожу онлайн на стримах. Для примера, этот телефон я прожаривал на стриме, который вы можете посмотреть по ссылке в правом верхнем углу экрана. Много конкурсов, условия которых всегда в описании к ролику. А теперь кратко о смартфоне Realme Q3. Комплект, быстрая зарядка на 30 Вт, и да, это не максимум для Realme, но помним, телефон бюджетник, и для него 30 Вт — это прямо очень приличная цифра. Разумеется, с поддержкой протокола Dart Charge. Кабель Type-C, телефон, чехол, инструкция и скрепка. Все стандартно, все просто. Чехол довольно стандартный, но не топорный. С другой стороны, их уже продают, и замену найти довольно легко. Рамка, как и тыльная сторона, из пластика. Сканер отпечатка пальцев в кнопке работает молниеносно, и очень удобно утоплена сама кнопка. Лоток под симку не прорезинен, значит, даже для имитации защиты от влаги им не хватило резинки. Помещается в лоток 2 сим-карты и карта памяти. Хороший такой комплект. Аппарат довольно увесистый по меркам Realme, но размеры адекватны, стандартный, я бы сказал. В руке телефон лежит очень удобно. Фронтальная камера довольно неадекватного размера. На стриме меня несколько раз просили ее измерить линейкой. Подбородок довольно большой. С сенсором приближения никаких проблем у меня не было. И да, этот телефон безумно похож на телефон Realme 7 5G. Как говорят, те же тапки, только в профиль. Realme играется с процессорами и, в принципе, ничего больше с бюджетным сегментом не делает. И покупают их в первую очередь за то, что в них намного меньше откровенных косяков и брака, чем у конкурентов. Плюс неглючная оболочка. И, разумеется, с процессором, кстати, идет обвес. Он всегда разный. Минус у всей этой истории — почти все их последние девайсы, даже внешне, как близнецы. Но я отвлекся. У данной модели нет глобальной версии, скорее всего, не будет. Но это не важно, ведь а. Русский язык на борту, б. Все китайское ПО удаляется менее чем за 3 минуты. И, разумеется, Google сервисы встают без проблем. И напоминаю, все пруфы моих заявлений остались в записи стрима с прожаркой данного девайса. По железу. Здесь у нас все ровно. И пусть он набирает чуть больше 400 тысяч баллов в Antutu, это немало. И результаты в 3D-марке и Geekbench 5 не супер, но они довольно сносные. Тротлинг-тесты телефон проходит достойно, как и стресс-тесты. В максимально стандартных настройках. На 100 головках я его смысла гонять не вижу. На стриме и так гонял. Процессор крепкий средняк, Qualcomm-овский Snapdragon 750G. Оперативка LPDDR4X. Память, правда, не супер быстрая, UFS 2.1. С другой стороны, не супер медленная. Все стабильное, но без особого запаса. Оперативки на выбор либо 6, либо 8 гигабайт. Экран здесь на 6,5 дюйма, Full HD+, IPS, соотношение сторон 20 к 9 с приличной плотностью пикселей в 405 ppi. Обновление 120 Гц, которое, к сожалению, на данный момент в играх не работает. Отклик экрана 180 Гц, притом 120 Гц, как вы понимаете, даже не все программы поддерживают, не говоря уже о играх. Засветов у экрана нет, яркость 600 кандел на метр квадратный максимальная, и на солнце видно все. Но хотелось бы больше, сверхяркие экраны. По факту Q3 выпустили на китайском рынке в противовес 10T Lite, и по факту его покупать выгоднее. Плюс у Realme в стоке больше памяти. Процессор здесь, как правильно отмечают, аналог Dimensity 800U, только стабильнее. Wi-Fi, разумеется, двухдиапазонный, аудиокодек Aquastic WCD 9385, хоть и позиционируется как аналог топового ЦАПа, по факту 2019 года и является приятным дополнением, но огромным плюсом я его не считаю. Аккумулятор на 5000 мАч заряжается с 0 до сотки за 1 час 20 минут. Ни больше, ни меньше. На день его стабильно вам хватит, учитывая, что в PC-марке 15 часов он набрал. Bluetooth версии 5.1 не последний, но и неплохой. GPS GLONASS Galileo Beidou для позиционирования отрабатывает. Не супер, 4 метра, но и не 5, и не 6, и не 8. NFC не поддерживает, что очень печально. Этого модуля здесь просто нет. USB Type-C версии 2.0, что тоже нехорошо. Но я к этому привык. У Xiaomi даже в топовых флагманах USB Type-C 2.0. По играм. Кратко могу сказать так. Играть в Genshin Impact без фризов можно только на минималках. А в целом для всего остального оптимизирован аппарат просто великолепно. Основной сенсор Sony IMX586, его почти везде ставят, он на 48 мегапикселей. Ширик хорош, автофокус работает неплохо, электронный стаб в 4К не работает. Вот вам пример работы камеры.
Тест камеры Realme Q3 4K 30 FPS. Сверхширик, конечно же, не работает в этом режиме. Как работает микрофон, ветра практически нет. Как работает в этом режиме автофокус, в принципе, вы сейчас увидите. И что бы я хотел сказать, что по большому счету понятно, что со стабилизацией печаль, но если снимать с двух рук, допустим, увеличиваем максимум X10, кстати, не такое и мыло. Конечно же мыло, конечно же эту картинку использовать нереально, но в целом картинка потребна. И фокус. Раз, два, три. Просто шикарный автофокус. 5 с плюсом. Фронтальная камера без всяких улучшалок 1080p Realme 3Q. Напоминаю, что он стоит всего где-то в районе 17 тысяч с Алишки с бесплатной доставкой. Realme Q3 4K 30 FPS, ночная съемка. Меня телефон предупредил, что освещения недостаточно и картинка шикарной не будет. Это логично. В принципе, если предположить, что и правда освещение ужасно, кое-как телефон отрабатывает. Такой вот интересный пример. Если вы решите делать технообзоры, это 4К 30 FPS и съемка на Realme Q3. Вот так здесь с автофокусом. В принципе, если кропать картинку по 2 секунды и помогать руками, можно и что-то снять. Это к вопросу, как снимать обзоры без особых трат. 1080p 60 fps, сверхширик не поддерживается. Как отрабатывает стабилизация во время ходьбы при использовании телефона одной рукой, вы сейчас видите. Если второй рукой я буду помогать, то все становится шикарно. Хотя все равно чуть-чуть картинка дерганая. Но опять же, не идеальное освещение, и уже включились фонари. Минусы. Вибра довольно топорная, динамик моно, звук чистый и громкий, но никакого вам стерео. Нет 20-го бенда, но есть бенд 7, а именно его выбирает телефон при использовании 4G сетей. Нет ИК-порта, нет защиты от влаги, пока нет ясности, как включить 120 Гц в играх. Это, конечно, не особо критично, но обидно, что у меня это сделать не получилось, и решение я пока сам не нашел. Если знаете как, напишите в комментариях, буду благодарен, вдруг у вас идеи есть в конце концов. А сама анимация и программы, которые поддерживают 120 Гц, работают максимально плавно. Цена по ссылке в описании к видео в районе $200, обычно чуть-чуть дороже, на пару десятков. И здесь хороши две вещи. Первое, пока нет нужды платить за данный девайс в РФ налог при покупке из Китая. А второе, у Realme цена редко меняется, и это хорошо. Иначе было бы как у Xiaomi. Кто-то покупает за копейки на старте продаж, заманивает остальных, а остальные, получая девайс за full прайс, удивляются, от чего такая разница в ощущениях и почему у них глючное устройство. А так всегда, когда разные люди покупают одни и те же вещи с абсолютно разной стоимостью. Посмотрите, сколько стоил на старте продаж Poco F3 и сколько сейчас он стоит в магазинах, и ужаснитесь. Итого, мне нравится встроенная программа SoulLoop. Нравится, как телефон снимает. И даже его обезличенность в системе телефонов Realme с внешней точки зрения тоже нравится. Они все одинаковые. Довольно плохо это отсутствие NFC и стерео. Но в целом это и правда топ за свои деньги. Во всяком случае в Китае. Как и многие другие телефоны Realme. Кстати, скоро у меня будет прожарка Realme GT, Redmi M3 Pro и Redmi K40 Game Edition на канале для стримов. Подписывайтесь с лайком, смотрите описание, там у меня условия розыгрышей 5 Mi Band'ов 6 серии, робота-пылесоса и колонок. Телефон хорош, но на любителя. Девайс сюда, добра и удачи вам, дорогие друзья.